Так, это пылесос. Пылесос. Что можно сделать из старого, отработавшего свой век пылесоса? Давайте разберемся. Значит, если из пылесоса вытащить мотор, то можно сделать вот такой вот заточной станочек. Видите, это насос мотор от пылесоса. Значит, подключить от 12 вольт, не 500, а 1000 миллиампер, и он будет у вас работать. Вот. Это можно сделать из мотора. Если у вас есть на пылесосе вот этот регулятор, то из этого регулятора тоже можно сделать. Вот сюда подключаете лампочку. Здесь у вас вот вилка, включили в розетку. Включение-отключение. И вот это регулирование, вот оно как раз вот есть. То есть ярче или посильнее сделать горение лампочки. То есть можно вот так применить. Что еще можно? Можно вытащить вот этот вот шланг. Вытащить вот этот шланг, вот этот вот провод. Взять такой вот, ну или такой вот розетник. И все это, значит, разобрать. И сделать удлинитель. Удлинитель сделать... Выдернуть весь до конца провод, обрезать и здесь вот подключить. И у вас получится вот такой вот удлинитель. Вот такой вот очень удобный удлинитель. С этим удлинителем, ну у меня коротенький, что-то можно делать с этим удлинителем. Единственное, что проблема, вот его надо вот каждый раз сматывать это. Но можно пойти дальше и придумать кое-что поинтереснее. Ту же самую розетку, вот эту двойную, можно... Вот видите, механизм здесь какой. Видите? То есть как бы шланг, этот провод, его затягивает. Этот механизм можно как-то использовать. Как его использовать? Ну, колеса от пылесоса я не знаю, как можно использовать. Вот эти фильтры, которые там стоят, тоже непонятно. На дне у него ничего нету. Было, но теперь нету. Вот. Как это можно все использовать? Значит, разбираем пылесос, достаем оттуда вот эту вот штуку, которая и есть тем самым механизмом, который наматывает. Можно, конечно, все это закрыть, спрятать, сделать как-то по-другому, как-то, может быть, даже и аккуратней. Но мы пойдем по простому пути, мы возьмем, просверлим отверстие, установим, прикрутим. Вот выходят провода, они немножко открыты, немножко, так сказать, не совсем безопасные, но для простого труда они даже очень подойдут. То есть мы здесь собрали, прикрутили, а потом провода подсоединили, а потом закручиваем. Закручиваем, и у нас получается... Так, ребята, я что-то не могу вот закрутить, но это потом я доделаю. То есть у нас получается вот такой вот удлинитель. То есть мог бы быть таким вот, быстро провод размотал, потом носи собираем. Можно сделать вот такой удлинитель. То есть вот сюда вы включаете, пользуетесь. Специально сделал то же самое, две розетки, чтобы было. Мало ли чего. Вот он такой быстро собирающийся. Подальше размотаем. То есть все как на пылесосе. Вот. А теперь начинаем собирать. Начинаем собирать. Но сейчас вот он у меня тут задубел, потому что на улице зима. И мы с вами тут на улице. Провод у нас оказался до такой степени замерзшим, что он просто как кусок трубы, поэтому не хочет особенно и заматываться. Но в теплых условиях это все работает идеально.
Вот. То есть вот такой вот компактный, сразу с этой катушкой, с вот этой пружинкой, которая позволяет сама все это наматывать. Вот этот вот стоп, который то же самое делает, что и положено. То есть все как в пылесосе. Мы вытащили провод. Видите, пылесос в тепле был. У него шланг, эти провода тепленькие, все работает. А с этим вот по Сибири походил пару недель, а уже все замерзло. То есть вот такой вот удлинитель можно сделать. Значит, из пылесоса, из старого, там обязательно работает мотор. Можно сделать точило. Точило, которое будет работать от блока питания в 12 вольт. Это, конечно, очень интересно, что пылесос вдруг работающий от 220 работает от 12. Но, тем не менее, это правда. Значит, вы делаете вот такое себе точило, которое работает не с бешеной скоростью. Не вздумайте подключать его 220, потому что на самом деле он и не работает от 220. Потому что там стоит вот этот регулятор, который здесь на пылесосе у нас. 220 он у вас вырвется из рук, поэтому будьте внимательны. От 12 вольт он работает достаточно хорошо. Вот я даже сделал кожух, изоляцию, чтобы никто ничего не пострадал. Вот взял крышечки от напитков, сделал такие ножки. Вот все это работает. То есть вы делаете точило, вы делаете регулятор освещения. Давайте проверим, как работает регулятор освещения. Так, если у нас это все еще получится, включили. Но, судя по всему, тут у нас работать нечему, потому что там у нас на этой лампе много чего хитрого стоит. Ладно. Значит, вы делаете такой регулятор и еще из пылесоса вы можете сделать такой вот прекрасный удлинитель. Компактный, самоскручивающийся. Это очень удобно, потому что все равно куда-то все это надо намотать и как-то хранить, чтобы там не царапался, не пылился. Здесь он у вас автоматически укладывается на эту катушку, и когда вы ложите, все это у вас как бы защищено, провода сами не царапаются, все прекрасно. И в работе вы, ну вот тут можно немножко подпилить, вот этот вот срезать. У меня было ножовочное полотно, здесь вот можно сейчас подпилить, сделать ее плоской, чтобы она даже не болталась, а стояла ровненько и все соответствовало. То есть вот такие вот вещи можно сделать из пылесоса. Значит, пылесос, вы теперь знаете, как его использовать. 3 вещи надо сделать. Обязательно надо сделать удлинитель. Это уже для пылесоса его, так сказать, вторая законная жизнь. Сделать надо вот использовать этот мотор. Ну и вот такой вот регулятор. Потому что это регулятор, он очень удобно. Крутишь. Я добавил вот выключатель, чтобы включить-выключить вот этот. Вот такой маленький из какой-то сломанной розетки. Потому что иногда этот механизм бывает нужен. И все это используется. Значит, вот я вам советую вот это делать. Потому что пылесос просто так выкинуть. Вообще, по идее, из пылесоса надо сделать что-то другое. Но об этом в следующий раз. А пока вот такие вот самые элементарные вещи, которые надо сделать из пылесоса, мы их делаем. Если сюда на этот моторчик дать уже 20 вольт или 36, то это тут вращается просто превосходно. Единственное, что вал двигателя здесь короткий и какой-то
камень сюда наждака уже насадить не получается. Приходится наращивать это все. Можно даже выбить вал и сделать длинный вал, но это уже совсем другая работа. А вот так примитивно от болгарки поставить вот эту вот затачивалку, это уже можно и даже нужно. Безопасно, 12 вольт. Но первейшая вещь, что можно сделать из пылесоса, это вытащить удлинитель. И теперь вы знаете, что надо сделать вот эту заматывающуюся катушку. Прям ее сохранить и только добавить сюда вот такую закрытую двухрозеточную коробку.